Всем привет, девчонки! Сегодня суббота, поэтому я собираюсь на выход. Я не так часто крашусь, но сегодня я постараюсь сделать из себя полную леди, так как сегодня я иду на тренировку под названием Lady Dance. Сейчас будут страшные вещи. Беру в руки подводку и пытаюсь сделать стрелки. О боже, я это не умею, но посмотрите, что у меня получилось. Я в шоке. На этом мы не заканчиваем наши страсти. Берем в руки еще одну подводку, делаем вторую стрелку, и о боже, это выглядит просто шикарно. Не забываем про реснички, поэтому берем в руки гель для бровей и тушь и делаем прекрасные реснички. Гель для бровей-то мы брали, а вот бровки мы не уложили, так что укладываем их и завершаем наш оник. Нет, еще недостаточно блестим. И вот теперь, да, наш макияж готов. Добавили бантик на хвостик, и получилось просто шикарно. Можно идти в свет. Всем хорошего дня!